Всем привет, с вами я Артур И сейчас я хочу вам показать очень интересную игру BMW M3 Challenger Так, в этой игре я хочу вам протестировать Одну очень интересную машину Это BMW M3 Так Покажу простой И уверенный старт этот, этой машины yeah. Так, сейчас только осталось вы Загрузить трассу И выбрать управление Поправить чуть-чуть надо Так аксессуары, так. Ну все, пучком, Пожалуй, начнем. Так. И вырываем 3 неплохо заводится. И коробка автомат, все пучком. Ну все слышите, как она отлично набирает скорость. Какой рев мотора. И да, неплохо набирает эта ласточка. Ну и на поворотах она очень. Я правда сбавил скорость, но когда на скорости она тоже очень хорошо поворачивает. Ну а любителям гонок, там, симуляторов и, люб... и фанатов просто BMW, я советую поиграть в эту интересную игру. Вот видите, я специально заехал на траву и машину очень прикольно заносит. То есть можно повозиться. Да, ну... Вот, видите, смотрите. На траве только заносит, на песке все отлично. Ну и сейчас я хочу заехать на прямую дистанцию, чтобы показать, что может делать эта машина. Слышите, как, как хорошо ревет мотор? Когда играешь эту игру, чувствуешь себя просто пилотом какого-то там болита сильного очень. Ну, сейчас я уже подъезжаю к этой прямой трассе. Ну, и здесь пока я еду, скорость неплохая. Так, сейчас я поверну и уже. И вот эта трасса. Видите, как хорошо она набирает скорость. Чуть сбавим на повороте и на полную скорость. ой ой как занесло! Ой-ой-ой-ой-ой! <связываю> ну это не... Это уже не машина виновата, это такой водитель. Ну ничего, я. Все вы увидели, какая интересная игра. Фанатам BMW, а также любителям гонок. Здесь также можно выигрывать. Выигрывать гонки, получать трофеи и вообще заниматься спортом. Автомобильным спортом. Ну и на этом все. Всем спасибо за просмотр. Ой-ой-ой, я залетел. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, Артур. До скорых встреч.